Рев вперше вдарила по Україні ударними БПЛА «Гарань-5». БПЛА способен розвивати ракети, скажем так, скорость 450 600 км в час. Даже при скорості 560 км в час. Це будет недоступна цель для наших текущих зеленіх дронів. Але це не всі інновації. Деякі БПЛА зараз кидають навіть міни сейчас. Міна може здетонировать в любой момент, находять під снегом. Они всі літають з камерами, они всі управляють операторами з Росії. Очень страшно і очень ефективно. точки зрения там, и сбивания, и точности. Никто никогда не озвучит, сколько у нас осталось вот этих запасов по ППО. то у них есть абсолютно вся структура наших электромереж. И их электрики прекрасно понимают, куда бить. Вітаю всіх на каналі of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підпишіться на канал Ukraine в Телеграмі та в Ютубі. Це допомагає нам його розвивати з нами сьогодні. Сергій Флеш. Пане Сергію, вітаю вас! Вітаю вас! бажаю здоров'я всім РФ вперше вдарила по Україні ударними БПЛА Гарань 5 Наскільки він руйнівний, і чи здати на такий удар знести цілий під'їзд? Ну почну з того, що ми живемо в таке час, коли у нас всі определення перемішались. Тобто, коли у нас почалося розвиття активного БПЛА технології. раньше все было просто. Раньше был э, БПЛА, был самолет, была крылатая ракета. Сейчас появился у нас новый тип, который впервые озвучил наш президент, это ракета-дрон. И появились реактивные шахеды, появились реактивные БПЛА, не только шахеды, появились КАБы с реактивным двигателем, появились крылатые ракеты самых разных модификаций. И вот мы говорим о том, что грань в какой момент реактивный КАП переходит в реактивный БПЛА или в крылатую ракету, сейчас она очень такая стала тонкая. О чем мы говорим? Мы говорим о том, что россияне пытаются найти контрмиры, ответить нам на наше развитие технологий ПВО. В частности, это зенитные дроны. То есть, так как зенитные дроны и наша армейская авиация очень эффективно против БПЛА, оказалось, что реактивные шахеды имеют скорость недостаточно большую для того, чтобы противодействовать зенитным дронам. Россияне пытаются экспериментировать с изделиями более высокой скорости. В частности, это вот новая Герань-5. Она из себя представляет, можно ее все-таки отнести к классу, крылатых ракет, но это что-то среднее между вот крылатой ракетой и реактивным ударным БПЛА. То есть это БПЛА способен развивать ракеты, скажем так, скорость 450-600 км в час, даже при скорости 560 км в час это будет недоступная цель для наших текущих зенитных дронов и для, для нашей армейской авиации это тоже будет сложная цель. Плюс нюанс в том, этой, скажем так, ракеты в том, что она может сбрасываться с самолета-носителя, например, Су-25. Если реактивный шахет, он запускается классическим способом, то здесь получается у россиян возможностей больше. То есть они могут, во-первых, Увеличиває дальність польоту, збрасує цей тип герань 5 з реактивних самолетів, і більше тактичний, у них больше маневрів для застосування. Типу Ви вже сказали, що їх важко буде збивати, чи дійсно чи є в нас засоби і чи будемо ми збивати їх як ракети? Правильно я розумію? Да, це класичні средства, которыми ми збиваємо на крилати ракети. То есть к на даний момент зенетих дронів у нас такой коті. реактивно. Они есть в разработке, в создании, в концепте. Я думаю, до этого дойдет время. Вот. Но, к сожалению, у нас их серийно по стране нету, поэтому остается классические средства ППО, которыми работаем по реактивным крылатым ракетам. У этой ракеты дальность полета там около До полутора тисяч кілометрів. То тобто она заявлена до тисячі кілометрів з частью 100 кілограм. І я думаю, що на проліті полтори тисячі кілометрів з боевой частью рівня шахеда вісом 50 кілограм. Але це не всі інновації. Деякі БПЛА зараз скидають навіть міни. Який радіус ураження таких дронів, і коли це скидання відбувається, вже коли його збили, чи перед тим як підлітається до цілі, Так, ми фіксуємо, к сожалению, последний місяць. Много таких фактів. Ми вперше зафіксували что мины ПТМ россияне кидали шахедов еще где-то полгода назад. То есть для нас это не есть технологическая новость. Что сейчас изменилось? Если раньше мы эти мины находили, ребята, коллеги из ДСС, их визуально находили, обезвреживали, сейчас эта мина уходит в снег, и, соответственно, ее, ну, при падении, а снег сейчас глубокий везде по стране, и находить ее очень сложно и проблематично. То есть эти мины сбрасываются с шахеда до атаки на цель, то есть э, по траектории полета, и, к сожалению, мы не можем сказать, в какой момент времени Шахет сбросил эти мины. Либо там, например, за 50 километров до точки атаки, либо буквально их раскидал э, в месте, где он атаковал. Например, если они вот атаковал, а, атаковали э, железнодорожный мост э, по трассе, по направлению Ковель-Киев, то они при атаке этого моста делали много кругов. Мы предполагаем, например, что они разбрасывали эти мины для того, чтобы наши ремонтные бригады э, ДТК и Укрзалезницы, которые будут устранять повреждения этого моста, были потом э, под угрозой. Вот эти мины, они имеют алгоритм самоликвидации через 40 до 48 часов, поэтому это может быть неприятный такой сюрприз, эта мина может сдетонировать в любой момент, находясь под снегом, э, и также она реагирует на, там стоят магнитные датчики, она реагирует на приближение техники, это любого автомобиля фактически, то есть это такая вот скрытая угроза, эта мина может лежать, например, там сутки, пока не будет ехать вплоть до того, какой-то легковой автомобиль э, мимо, и эта мина детонирует. А вы как-то можете распознать, когда этот шахет він летит и скидывает эти мины? Чи саме этот шахет имеет мины на себе, чи э, нет? И как попередить наших граждан про это? Эти мины визуально видно, эти контейнеры с минами визуально видно под крыльями с двух сторон, но, к сожалению, мы не всегда с земли можем визуально это определить на большой высоте, если там эти мины или нет. В основном мы фиксируем, изучая обломки. Когда работают следственные группы на месте атаки шахедов, если они в обломках находят контейнеры, то мы можем предположить, что такие мины были. Я могу лишь сказать, что во время прошлой атаки железнодорожного моста, это было 11 числа, больше половины шахедов на себе такие мины несла. Изучая вот обломки, мы это можем подтвердить. Сам момент сброса тоже может быть заметен, но опять же это делать очень сложно. Это может быть заметить, например, там вертолет или дрон. Перехваччик, который в этот момент был где-то рядом и застал, как это происходит момент, такие моменты бывают действительно, но это чтобы надо, що сожалению, І не можемо чітко сказати, в каком месте они сделали сбросів. несколько разів повторили про мости. Наскільки зараз пріоритетними вони залишаються для ворога, і чи можна очікувати ударів по мостах у великих містах, як Київ, Дніпро, Кременчук, ну, на даний момент вони почему-то акцент на вот это вот дороги, направление Ковель, Киев, атакует его э, э, со всех сторон. Почему это происходит? Потому что эта трасса идет вдоль э, Белоруссии, то есть у них в Белоруссии стоят ретрансляторы, которые обеспечат связь для шахедов, и шахеды практически все атакуют вот это направление с онлайн-управлением. Они все летают с камерами, они все управляются операторами с России. Почему это направление важно? Я могу лишь предположить, наверное, наш противник считает, что по этой ветке идет какая-то поставка оружия, потому что она идет дальше в Польшу, она является самым коротким, сам, самой короткой к нам. Поэтому они активно ее атакуют. То есть пока мы не фиксируем, чтобы они залетали подобно э, вглубь. Но вот у меня была встреча пару дней назад с главой Газелиницы. Этот вопрос в том числе мы обсуждали с ним и с его командой. Вот они понимают тоже эти риски и думают над тем, э, как они могут, скажем так, э, какие меры они могут сделать заранее для того, чтобы снизить риски как и пассажиров, так и э, транспортной э, логистики, грузовых составов на вот этих вот железнодорожных направлениях. Потому что мы понимаем, например, что эта мина может быть сброшена, и какой-то железнодорожный состав на ней, скажем так, ну, подорвется. Да? Поэтому все эти риски понимают и работают над тем, чтобы их минимизировать. Давайте с вами поговорим про Орешник. Вы на своем канале писали, что это была такая угроза для э, Европы, и президент также сказал, что это был такой сигнал для Европы. Как часто взагалі Россия способна использовать Орешник? Ну, при всем их желании максимально часто его использовать, это из являются дорогими. Наша разведка подтверждает, что у них нет таких изделий там, сотнями да, или большим количеством десятков. Это единичные, скажем так, изделия, причем каждый такой запуск стоит очень много денег. И опять же, я повторюсь, с боевой точки применения он не особо эффективен. То есть это в ядерном исполнении это оружие, конечно, очень страшно и очень эффективно с точки зрения там, избивания и точности. Но когда она не несет на себе боевой ядерный, Заряд, фактически это 6 целей, которые разделяются возле земли. Еще примерно на 6 целей, итого 36 вот таких болванок вонзаются в землю, и каждый из них, я описывал эффект, то есть она способна пробить две панели перекрытия, то есть или оставить, например, там яму глубиной там в 4 там, метра, в 3 -4. но это не оружие, которое способно разрушить, например, там целый завод, как они рассказывают, пробить там секретные перекрытия и добраться до вот этих тайных уровней на глубине там 20-40 метров, то есть да, это действительно оружие обладает кинетической энергией за счет большой скорости, э, за счет вот поражения. Вот, но это не то оружие, которое. Ну давайте сравним так. Это там, ну по урону несколько одновременных ударов искандером. То есть это не нечто там страшное. Вот. Но тем не менее это демонстрация, я скажу да. Я э, по-прежнему уверен, что выбор города Львов был не случайно. Это демонстрация как раз в Европе для того, что чтобы россияне могут атаковать город фактически приграничный да, к Европе и создавать угрозу в том числе для, для Евросоюза. Это вход в атмосферу. Бейво частин орешника он за счет скорости очень скажем так яркий ефективний візуально, поэтому його видели со сторони Польши, поэтому телеканалы засняли. поэтому это позиционируется як потенціальна угроза со сторони Російської Федерації. Чи зможуть вони вдарити Орешником по Києву, чи наразі будуть взагалі утримуватися? Будет как дей. Ну, не, на самом деле они могут орешником ударить куда угодно. Но опять же, я покажу, это лишь будет демонстрация силы. На самом деле я не думаю, что они способны делать это часто. Вот я, скажем так, понимаю, сколько у них ракет, и не говорю, что у них осталось на 2-3 недели то есть запас у них есть. К сожалению, и ракеты, и шахедов, в том числе и ракет самого разного типа, но это не не орешник, то есть его не можно, так скажем так, даже с точки зрения россиян, их не ресурса тратить для постоянных ударов. Это опять же может быть демонстрация силы, в том числе и по Киеву, но опять же мы Ні, в такому виконанні ми не очікуємо, що принесе глобальне там розрушення. От ви сказали, що у них достатньо запасів, і зв'язку з такими активними ударами навантаження на ППО наше стало більше, і влада заявляє, що дуже тяжка ситуація з засобами для ППО. Чи дійсно це так? Я могу сказати, що на самом деле никто никогда не озвучит, сколько у нас осталось вот этих запасов ППО. Когда я вот слышу, когда там нардепы подобные заявления делают, эта информация является самой закрытой и понятно, по каким причинам. То есть никто не признается, что, например, нам нечем работать, или у нас осталось на два дня, или осталось на пять, дней. на пять дней. Да, официальные лица, включая президента, говорят, что у нас дефицит этих средств. Да, это действительно правда, потому что мы все понимаем, сколько стоят ракеты для Патриота, мы понимаем, как они в том числе ценятся во всем мире и котируются, что нам не могут их поставлять бесконечно, это всегда есть какой-то предел. Вот. Но насколько у нас например укомплектован это ППО, это вопрос э, закрытый. Именно поэтому чтобы максимально уйти от партнеров мы стараемся развивать тематику армейской авиации, спортивной авиации и в частности вот, активно тематику зенитных дронов, потому что это нам позволяет отбиваться от, скажем так, шахедов не рассчитывая на помощь партнеров. Но как я уже говорил в начале интервью, э, наш противник это по Понимает, поэтому он старается придумывать э, способы, что он будет делать, если мы э, разовьем наши зенитные дроны очень активно по всей стране, и простые шакеды уже не будут эффективны. Вот эти вот меры, э, связанные в частности с переходом на возможные э, реактивные объекты, которые будут двигаться с большой скоростью, как раз вот одна из таких э, мер, з їхньої точки зору, що нам будуть протистояння. А та ситуація, яка зараз складається в Україні з енергетикою, найважча напевно за останні роки. Це свідчить більше про те, що вони більш ефективно навчилися наносити удари, чи просто така мас масована атака і дуже складно збивати ну, во це масована атака. Во вторих, тут найбільша проблема в тому, що зараз за консультацію воєнних в Росії взялися енергетики. Якщо раніше це були. Мы можем, ну вот по атакам мы можем сказать, что они были хаотические там два года назад. Нерасчетные. Сейчас мы четко понимаем, что специалисты в энергетической сфере, и это не тайна, что у них есть абсолютно вся структура наших электромарэш. Они большей частью еще остались со времен там, Советского Союза. То есть и их электрики прекрасно понимают, куда бить. Специалисты для того, чтобы нашу систему разбалансировать. Уже, наверное, каждый житель Украины знает такие слова, которые раньше не знал, как балансировать там, энергосистемы, там, подача, генерация и так далее. То есть, они бьют, например, по объектам, которые генерируют, то есть, если раньше они э, делали свои удары по подстанциям больше, то сейчас они бьют по объектам генерации. Они понимают, что мы достаточно быстро можем восстанавливать эти линии, наши ребята из ДТЭК это демонстрируют, как они там чудеса творят э, ремонтно. Поэтому они стараются выбить генерацию, чтобы мы физически не могли найти источник этой электроэнергии. И мы это видим сейчас, то есть, и они понимают, что раз где-то энергия Появилась и генерация, нет, значит, откуда-то она идет. Они будут анализировать источники поступления этой энергетики. Опять же, повторюсь: это вот та такая страшная, неприятная вещь, когда одни специалисты работают против мирного населения в области энергетики, чтобы мы остались без электричества. То есть это, конечно, печально. Как вы думаете, чья у них на мете разделить левобережную и правообережную Украину, чтобы одна сидела с светлом, а другая без? Нет, дело в том, что эта система сбалансирована, то есть и у нас равномерно э, источники генерации есть по всей стране. Поэтому мы все равно будем пытаться э, снабжать обе части Украины взаимно. Просто если они разрушат эти системы, да, мы понимаем, что их будет тяжело восстановить. То есть это много мегаваттных линий, которые соединяются оба берега. Э, мы понимаем, что россияне тоже знают, где они находятся, эти линии могут туда бить. Чем э, более высоковольтная линия и сложная конструкция, тем сложнее ее ремонтировать и восстанавливать. Но в то же время я вам скажу, что вот такие железобетонные конструкции не так просто повредить. Для примера, например, вот этот мост в затоке, который за полное время полноштабной войны, я думаю, наверное, суммарно в него било, наверное, больше там двух сотен шахедов. Только за крайние последние удары в него в один момент за сутки влетело там 18 шахетов. И при этом мост устоял. Да, они повредили конструкции подъема этого моста. То есть какие-то там лебедки, ну, тросы, утрируя полотно железнодорожное. Но сама конструкция моста стоит. То есть мы понимаем, что насколько сложно порой вот такие металлические объекты уничтожать шахедами, Поэтому они стараются для более приоритетных целей важных использовать Искандеры, С-400 свои ракеты. То есть то, что несет заряд не шахетный, а несет заряд, например, Там 400-500 кг веса, це вже ощутимо. Крилати ракети, в тому числі. Пане Сергію, дуже дякую вам за аналітику. Дякую за вашу працю. Глядачам раджу підписатися на ваш телеграм-канал. Дуже цікаво і до наступних зустрічей. Дякую. вам.